о финансах, о финансах и о важности и о важности сей, ну такие принципы духовные. Но я знаете, мы были в Киеве, был праздник, в Песах отмечали объединением, немного людей приехала, там человек сто, связи с Сереж, ну, как бы с проблемами в стране, как бы немного людей собралось, ну и но все равно было классное время. Я к чему хочу сказать. и Мы там молились, и один пастор из Америки приезжал, уже в последнее служение, и делился одной историей. Это история про Петра, когда в день опресноков, в день время Пасхи, Петра схватили под стражу. Петр апостол, знаете, да? И, ну, Петр был тем камнем, на ком Бог говорит, ты будешь тот камень, на ком я буду строить церковь. И врата ада не одолеют. И вот цель какая наша вообще, чтобы мы все как христиане имели правильное понимание христианства. Что христианин, он это не фамилия, христианин это сущность, это тот, тот, та позиция, на, на которой ты, о которой ты заявляешь, что ты тот камень и, и хочешь, чтобы Бог на тебе строил церковь. И церковь начиная с самого себя своих детей, своих братьев, своих сестер, вообще своих друзей, со своего дома, чтобы твоя начиналась строиться церковь. Аминь, Аминь да? Аминь. И вот и когда Петра взяли под стражу, народ церковь очень переживала за эту ситуацию, потому что через Петра, ну во-первых это друг, это брат, и через Петра Бог действовал. Ну я к чему хочу сказать? И церковь прилежно молилась, написано, чтобы Петр освободился в переживаниях. И это произошло. Я к чему? Что, друзья, мы как церковь, чтобы быть обеспеченными. Чтобы быть состоятельными, чтобы быть в безопасности, нам надо прилежно молиться. Аминь. Прилежно, это как один пастор говорил, это не просто «И же еси на небеси». Это конкретно стать на колени в тайной комнате, открыть псалмы, открыть Библию и по-настоящему воззапить к Господу. Молиться. По-живому, по-настоящему. Как мы требуем от своего там друга или от кого-то еще мы требуем, да, какие-то вещи, ведем живое общение, так и мы должны в молитве молиться прилежно. Я к чему хочу сказать, что и произошло чудо. И написано, ангел вывел Петра, и он пришел в церковь. И он пришел в церковь. И одна сестра, он постучал в двери, и одна сестра увидела его и обомлела. И обомлела от, от радости, и не открыла ему даже дверь. Представляете, и вбежала до братьев, сказала там, братцы, вот так вот так Даня, например, вбежала, говорит там, пришло ожидаемое, да, разрешение. И забыл, и, и не впустил это разрешаемое, ожидаемое разрешение, да. Это. А, а что ей братья говорят? Она говорит, там Петр вернулся с тюрьмы, мы же так молились, мы же с верою молились. А, а, а они, знаете, что и сказали? В своем ли ты уме? В своем ли ты уме? Они не поверили, они молились с верой за то, чтобы в их жизнь пришло разрешение, но когда оно пришло, они там за дверью его оставили. И я к чему говорю это все про Петра, а вышел говорить за финансы. Что если у нас будет вера внутри каждого, то мы увидим, как благодать будет сверхъестественно дарить нам прорывы духовные. А прорывы духовные будут дарить нам положительные результаты в материальном нашем обеспечении. Аминь. Библия о чем говорит? Праведный, верою жив будет. Вера уже будет. А что значит вера уже будет? Будет иметь возможность видеть, как небо движется сверхъестественно в его жизни. И в финансах в том числе. И что Библия говорит, что... Что, что такое благодать? Что такое благодать? Мы будем видеть, как благодать Божья будет действовать в наших финансах. Аминь. Как, что значит, что нам для этого надо? Как благодать проявляется в Слове Божьем? Как, если будете иметь веру в горчичное зерно... А, или как там? Нет, это про горы там написано. Скажешь, горе даже перейди отсюда во сюда, она перейдет, и для вас не будет ничего невозможного. Но я за другое местописание. Я за жертву уже говорю, за финансы. Он же сказал, чему подоб, которая взяв, человек посадил в саду своем и выросла. И стала большим деревом и птицы небесные укрывались в ветвях его. Аминь. Аминь. Я когда-то, 11 лет назад, я приходил, и мне, я был будучи на реабилитации, мне мама давала э, 50 гривен раз, раз, в неделю на реабилитацию, чтобы там сладенького что-то купил. Это было в 2013 году. А я оставлял на проезд и в церковь. И, и проезд, проезд и остаток, чтобы был после проезда, я ложил в жертвенник. Это было немного Это там 20-30 гривен было Я к чему хочу сказать Но то семя, которое я тогда селил Оно стало деревом Аминь это умножило возможность в моей жизни увидеть, как вера умножается, как благодать. А что такое благодать? Это сверхъестественная сила Бога, влияющая на твои ограниченные возможности. Та да, двадцатка в жертвеннике это моя ограниченная возможность. Сегодня я беру экономическую ответственность в трех городах, друзья, финансовую. Аминь. Аллилуйя. А когда-то начиналось с двадцаточки. И чтобы мы увидели это движение в Благонате, нам надо начать верой приближаться к жертвеннику. И тогда ты будешь видеть, как твоя маленькая жертва перерастет в большой результат. И твои молитвы будут такие прилежные, и твоя молитва это тоже твоя жертва маленькая, которая подарит большой результат. И если ты начнешь прилежно молиться и, и придрагиваться к жертвеннику, не только финансово, а постами, молитвами, чтением Слова Божьего, уважительным отношением к ближним, то поверь, это станет тем деревом, в котором будет укрываться множество птиц. Аминь. Множество нуждающих, которые будут укрываться. Аллилуйя. Я к чему хочу сказать, друзья, пусть Бог нас благословит, чтобы мы, когда приходим в церковь, приходили с верою. Когда мы молимся, молились с верой. Когда мы жертвуем, мы, чтобы мы жертвовали с верой. И тогда Петр постучит в наши закрытые двери, в закрытые ограниченные возможности. Постучит Петр, это разрешение для нас. Придет разрешение финансовое, придет разрешение в здоровье, придет разрешение в, здоров... э, в отношениях. Аминь, да? Аминь. Будем молиться. <клес> Аллилуйя и жертвовать. Нелегко легко об этом говорить, друзья, о жертве, потому что я сам жертву. И я за годы жизни во Христе ни одно семя, которое я посеял, не было ни не замечено. Бог все заметил и умножил. Бог все заметил и умножил. И я, ну, не же, жал... куда вот какие духовные принципы? Пошло, блажение отдавать. Ты скажешь, ну как это? Ну как это? Ну при чем безбожение? Ну ты посеять должен что-то. А оно тогда будет прорастать. Вот так оно работает. Вот так оно работает. Когда ты болеешь, молись за болящих. Я вот с братом ехал, он с проблема там конечности потерял. А Начни молиться за людей, которые потеряли конечности. Когда проблемы с финансами, начни сеять, начни в финансы вкладывать в жизни людей. И ты выребешь от этого. Вот так духовные принципы работают. Когда тебя ненавидят люди, начни дарить любовь, и ты увидишь, как отношения людей к тебе будут меняться. Тяжело дарить любовь тем, кто тебя ненавидит и осуждает. Я человек в прошлом зависимый, так как вот Игорь вышел свидетельствовать о своей жизни. Два с половиной года назад это был совсем другой человек. Вообще другой человек. Он даже и не разговаривал, потому что с подозрением несколько месяцев еще смотрел на нас. Кто мы такие? Которые вообще просто безвозмездно, бесплатно приезжают с Киева и занимаются своей реабилитацией. Он, кто вы такие? И он три месяца не разговаривал. Не потому что он не умеет разговаривать, а потому что он подозревал и не доверял. Вот так бывает, Бог приходит в нашей жизни с любовью и с открытым сердцем, а мы начинаем его еще подозревать за это правильное отношение к нам. Представляете, как бывает. Но потом Игорь заговорил, друзья. И с того времени его не остановили. говорит все время о Боге. Слава Иисусу Христу. Раньше все время говорил о грехе. И чтобы я, как человек бывший зависимый, утвердился утвердиться в свободе. Я 11 лет назад принял решение служить наркоманам и алкоголем. И я за 11 лет ни к сигарете не притронулся. И, потому что Господь вот, действует в таких принципах. Помолимся. Дорогой любящий Бог, я благодарю Тебя за крест, на котором Ты обнищал. И Ты сказал, я обнищал, чтобы Вас обогатить благодатью на всякое доброе дело, Господь. И мы знаем, что эти финансы, которые мы сегодня имеем возможность жертвовать в церкви, они идут на доброе дело. Это идет на церковь, это идет на содержание, мой Бог, милосердия, это идет на жертву Господь военным, это идет, мой Бог, на кормление, это идет, это то, что прорастает в дерево, и в ветвях которого укрывается множество птиц, и я благодарю тебя, мой Бог, что я сегодня имею возможность видеть, как то маленькое семя перерастает в дерево, мой Бог. Вот я благословляю, я молюсь, пусть прикасание каждого к жертвеннику, оно будет тобою запечатлено. Написано, Иисус сидел возле сокровищницы и смотрел, кто сколько жертвует. И он обратил внимание на ту старушку, которая пожертвовала последняя, мой Бог. Она видела эту, он видел эту веру, и он ее благословил. И он ее благословил, и он ее поставил еще пример перед теми богатыми, которые тоже жертвовали много, мой Бог. Иисус, и я молюсь, Господь, пусть вот прикасание каждого, желание внутреннее каждого к жертвеннику, оно будет Тобою благословлено. Пусть нам будет открыто, чтобы мы внутри не было вот этого неверующего, который говорит, в своем ли ты уме, говорить о том, что пришло мои финансы, разрешения через то, что я буду отдавать. Мой Бог, умножь наши, в наших сердцах веру, чтобы мы могли проходить, Господь, вот как эта гора, а, а, скажешь всей горы, перейди отсюда, во сюда, чтобы мы веруем, мой Бог, могли выходить из этих кризисов экономических во имя Иисуса Христа Господь. Потому что Ты, Господь, наш Царству в этих принципах, Господь. И мы Тебя, мой Бог, благословляем. Мы в своем уме. И когда мы придрагиваемся к жертве, мы придрагиваемся с благодарностью и с верой, что царство подобно горчичному зерну, что это зерно будет прорастать во имя Иисуса. Аминь. Аминь.